Всем привет! Вы на канале про трейдинг и инвестиции, и в этом видео рассмотрим топ-3 криптовалюты, которые сейчас пампятся на Binance. Это у нас One, это у нас HNT и HOT. Также у нас в лидерах сейчас Rune, AVAX и HEX. Так, давайте перейдем теперь на TradingView. Что мы видим по HNT? Если мы посмотрим на 4-часовой таймфрейм, мы увидим, что началась вторая волна. И вот я уже нарисовала тут с канала Fibonacci. Следующий уровень сопротивления может быть 41 примерно и 3. Это если смотреть глобально. Вообще он рос до этого, эта криптовалюта была там и 54 и выше, и 59. Но на данный момент вот такие вот рисуют уровни сопротивления. Что мы посмотрим на 15 минутке? Вот тоже тут уже немножко нарисовано. У нас есть... Что мы можем тут увидеть? У нас есть небольшие такие линии сопротивления, которые он пытается пробить и пойти выше. Значит, следующая возможная остановка у нас будет 41. Может чуть ниже, смотря кто как рисует киты. Так, следующая криптовалюта у нас HOT. Он растет, эта криптовалюта. Мы сейчас ее посмотрим. Опять же, USDT. Мы посмотрим ее по уровням Fibonacci. И как я говорила в прошлом видео, если вы... В чем прелесть фьючерсов? Если вы увидели уровень Fibonacci, то есть шанс пошортить. Мы рисуем линию сопротивления примерно. То есть сейчас он ее усиленно пробивает. Можем еще выше нарисовать. Вообще, в чем прелесть пампов на фьючерсах? В том, что вы можете на пампе заработать намного больше. Хотя тут не такая большая волатильность, как на споте. Но зато из-за больших плечей есть возможность получить больше прибыли. Но на фьючерсах вы помните, что есть комиссия финансирования. Она снимается каждые 8 часов. И если вы держите открытую позицию, то, возможно, вы заплатите эту комиссию финансирования. Посмотрите еще видео про комиссии, чтобы не тратить лишние деньги. Как мы видим, у нас сейчас пытается пробить все-таки нисходящий этот канал. И у нас была вот первая волна, потом вторая волна. И сейчас может пойти третья волна. Но из-за того, что была такая большая коррекция, то третья волна может и не превысить вторую. Обычно, когда есть такой рисунок, что вторая волна сильно уже корректируется, то, скорее всего, рисуются голова и плечи. Но если посмотреть по графику, то мы видим, что коррекция, скорее всего, завершается и уже может начаться рост. Как вы видите, очень похожий график. Тут с пробоем, и тут добили минимум, да, и тут с пробоем, и тоже добили минимум. То есть есть вероятность, что он пойдет выше. По поводу уровней могу сказать только по Fibonacci. Это может быть 0,18 примерно. Ну и, конечно же, вот эти вот уровни, они могут также являться сопротивлением в ближайшем 0,97, 0,91, 0,97. Вот, видите, вот эти вот уровни Fibonacci, они тоже будут играть важную роль.
будьте аккуратны. Ну, тут не должно быть разворота вниз, поэтому можно и на споте этой криптой торговать. Так, следующая криптовалюта у нас CCR и One. Они друг с дружкой рядышком, также и Rune и AVAX. Давайте посмотрим One. Мне нравится эта криптовалюта почему-то. Я на ней много заработала. Вот, у нас идет нисходящий канал на день. И, скорее всего, цена все-таки дойдет до 0.29, прежде чем начнет дальше корректироваться там до 0.22, допустим. Вот, поэтому будьте аккуратны. Но вот это вот меня смущает, конечно, красная свеча доджи, практически доджи. Но так как она сильно вот закрылась сверху, есть шанс, что продолжится рост. На часе у нас идет такой восходящий канал, который может, кстати, пробиться вниз. Тогда дойдет до сюда, да, до 21,5. И еще пойдет выше. То есть есть еще возможность третью вот сюда волну до 29 дойти, до 28. Но опять же, это не финансовые советы. Давайте аккуратно торгуйте, потому что если вдруг биткоин пойдет сейчас вниз, то, понятное дело, он потянет и остальные криптовалюты. Так, ну вот мы рассмотрели 3 криптовалюты. Ну давайте, тут пробивается CCR. Вот он прям последние 3 часа по 3-4% растет. Опять же, если вы ставите вдруг там большое очень плечо, рассчитывайте правильно маржу и депозит, чтобы вас не ликвиднуло. Потому что когда плечо 50, то изменение на 1,5% уже вас ликвиднет. А тут вон 1,5%, в принципе, за минуту, в некоторые минуты. Это очень рискованно. Поэтому давайте еще CCR посмотрим. Вот прям красивенько так. Ну вот сейчас он уперся в такое сопротивление. Он все время дорастал до этого значения, как вы видите. Но почему-то мне кажется, что сейчас прям как раз он и может это пробить сегодня. Вот, если же нет, то будет опять коррекция до сюда, до 0.58. Вот, очень интересно, что будет. Так, прям так и хочется купить. Вот, но смотрите аккуратно. По Фибоначчи я тут сейчас еще подсказать не могу, потому что только мы глобально можем посмотреть, если это была первая волна. Вот он уже и пробил. И летит. Так, если это была первая волна, допустим так, да, то следующий его предел роста может быть даже 2. Вот, поэтому будем наблюдать за этой криптой. Очень интересно, тем более, что она торгуется на фьючерсах. Ну, до 2 я шортить не буду. Вот, всем спасибо за просмотр, всем удачной торговли, пока-пока.